Приветствую Здравствуйте Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева Как вас зовут, откуда вы? Меня Иван зовут, я из Краснодара О чем здесь, здесь разговариваете, Иван? Да о получается Люди разные попадаются Не Вообще он... дружба между народами ну, а какая дружба между россиянами и украинцами может быть на данный момент? Не подскажете? Ну на данный момент может быть и нет, но когда-то будет. Я думаю, что не не раньше, чем лет через сто. Почему? Ну, наверное, потому что вы напали на нас и убиваете нас. Логично? А, а вы не убиваете никого, вы пушистые. Подождите. Дерики мы пушистые. мы э, убиваем оккупантов. Да, и 8 когда, лет с... до этого убивали. Да? да, да. И 8 лет Донбили, ну, и Бомбас и Шиппин. последний раз в Донецке были. В 2014 году. Вы последний раз, когда в Донецке были? В 2014 году. Надо слушать внимательно. Ну, наверное, потому что там появились россияне с оружием в руках. — Почему уехали? О, а есть доказательства? — Есть. Сотни. — Попробуйте. Попробуйте. — Вбиваете в гугле такую фразу письма. «российская армия на Донбассе 2014 год» и выскакивает сотни видео. Потом открываете такая вещь, называется «Минская декларация об ОСЕ», «Хельсинская…» Минская декларация ОБСЕ, Хельсинская декларация ОБСЕ, Люксембургская декларация ОБСЕ, в которой четким, черным по белому написано, что призывает Россию к оккупации, призывает Россию вывести свои вооруженные формирования, призывает Россию перестать оккупировать Донецкую, Луганскую, части Донецкой и Луганской области и автономную республику Крым. Есть еще, есть еще резолюции ООН Генассамблеи. О чем они? Как они звучат? Хоть одну прочитайте. Вы просто как бабка на базаре сейчас себя ведете. Если человек хотел за Вы 10... Вы дончанин, который с 2014 -го года. Если человек хотел, за 10 лет можно было изучить все. Когда я вам, россиянам, даю вот информацию, показываю, вы говорите, это для меня не факт, это для меня не э, аргумент. Так смысл мне вам что-то доказывать? Мне бесп... это бесполезно. Вам покажи документ, вы не верите. Вам покажи видео, вы не верите. Вот открывайте, Минская декларация ОБСЕ. Все, все слился что ли? Минская декларация ОБСЕ, открывайте. Что открывать? Минская декларация ОБСЕ. Тугой. Уважаемый, вы сказали, что вы сейчас докажете. Так вот. Так вот я хочу, чтобы ты вместе со мной открыл, чтобы не сказал потом, что я что-то придумал. Я должен твои хотелки выполнять. А. Ты что, вообще больной что ли? Ты хочешь услышать ответы? Хочешь удостовериться, что Доказывай. я, что я тебе не вру? Хочешь это сделать? Тогда открой тоже. Потому что я сейчас приведу пример, приведу фразу, а ты скажешь, это все бред. А полностью документ давай почитаем. Какой -то. давай. Хотя бы какой-нибудь. Давай. Давай. Открывай. Документы. Минская декларация ОБСЕ. Открывай. Декларация ОБСЕ. У меня открыто сейчас. Слушай, не проблема. Ты тут своим ротиком сказал, что ты. Ай, какие же вы тугие. Вы не понимаете, что это же все вот элементарно. Но когда вам это показываешь, вы почему-то начинаете кричать о том, что это все бред, это все неправда, это все вот кто-то придумал. Вот элементарно, открываю. Минская декларация ОБСЕ. Что ты не открываешь? Я тебе могу сказать, а что я буду ш... открывать. Потому что ты не хочешь ничего. Вот я тебе открыл. Вот смотри, открываю. Читаю. И я могу даже сказать, что ты сейчас скажешь. Это все бла-бла-бла, да? Вот открываем сейчас. Страница 39, насколько я помню, да? Так, так, так. 27, 36, 37, 38, 39, да. Так. Э, что такое? Все? Вот как только открыл декларацию, уже все уже не хочет, потому что понимает, что сейчас его, как бы это сказать, помягче. Приветствую. Помягче. О, Привет. Ой, господи. Приветствую. Россияне. Родители, а как зовут? Купите себе наушники. С вами же невозможно нормально разговаривать. С вами. Это издевательство над моим ушами. Не, я такое не могу. Нахер. Да, не вмию. Приветствую. Друзья, так, нагадую, у нас есть сбир. Годинка пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбир на третью крымскому бригаду. Хлопцам ПНБ, мы должны купить там монокуляры бинокуляры. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписами прапора. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які роблять ваш покірний слуга. это я я такие вещи продаю. Ну для вас я специально роблю такие браслеты и брелоки, что-то подобное. Вот, что вот. Как вам такие брелок, або такой, браслеты такие. Вот все это будет на розе а буде вот такие браслет с мюллером. Это для шанувальников, таких. Або такие брелок. Все це буде в розіграші, близько 100 подарунків там ще буде. Інші речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, хто може, або по QR-коду банки, або ось, бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном, на PayPal, на PayPal кратно 5, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше, ну фактично, як рахувати разом з програмою, то більше 100 подарунків буде для вас з призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най... найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони ви би ви би бачили хочуть. Вони. Такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10-20-50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для, люд... для люд... таких людей теж зроблю для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але але подумаю. Приветствую. Мені зовут Артем, я Даничек. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. А жизнь, ну, как в Одессе, не дождетесь. Екатеринбург. О чем здесь разговариваете, Екатеринбург? Целого разного. Как правило, а то А что, у вас болит что-то? Тема больная у всех одна. Не, у нас больная тема это конченый, сос, конченый сосед. Ну, у нас не война тема, у нас Что просто украина? нет в смысле конченый сосед России. Тут же все просто. Если я гражданин Украины, то конченый сосед у меня точно не Украина. Как-то с логикой а у вас. Точно. Опять у вас с логикой большая проблема. Вот я смотрю, у россиян э, причинно-следственные связи и критическое мышление отсутствует вот напрочь. Да я смотрю, вы психолог образованный. Да нет. Просто уже большой жизненный опыт. Ну, и... Большой жизненный опыт а и опыт общения с, вот, с вашими согражданами который в основном это, как бы это сказать, а помягче. Я сейчас закончу фразу, потом отвечу. Так вот, подавляющее большинство ваших сограждан это Homo erectus, потому что до Homo sapiens они не доросли. А по поводу того, что я делаю в Киеве, ну я не захотел жить под оккупацией, потому что ваши, как бы это сказать помягче, нехорошие военные, а попроще сказать, оккупанты и ублюдки, пришли в мой город. Я, как это сказал, ясно объяснил? Мы говорим, дождались. Чего дождались? Когда пришли. Еще раз, задайте вопрос так, чтобы его можно было понять, кто дождался, кого дождался. вот Дождались, когда пришли. Кто пришел? Когда дождались, кто дождался, вы внятнее, выясняете свою. Высказываете свою мысль. А с какого хера? Какого хера она пришла? Какого хера она пришла? Я вас не просил. кто ты такой, что ты... Я, я донечанин, житель И города. Жи, житель города, а ты уже перешел на личности, потому что у тебя слов не хватает, да? И аргументов. Начинаешь быковать. Я знаешь, если а ты хочешь... Протестовал? Протестовали. Ну, как-то сложно протестовать против людей с автоматами. А, -а, -а ну так же, как в Крыму. Ну да, в Крыму тоже ваши пришли. Перекинули с э, этого с краснодарского края порядка 20 тысяч военных спецназа э, вертушками и этими БДКшками. Плюс еще там были. А у нас на тот момент очень была слабая армия, практически недееспособная. То, что мы не смогли защититься, это не оправдывает это не оправдывает россиян, что они захватывали. Это из серии «А что ты не сопротивлялся, когда тебя насиловали?» да? «Что ты не сопротивлялась?» Или «Она виновата, потому что у нее юбочка короткая». Да? Вот это, вот, это вот эта логика. Меня зовут Артем, я даничанин из Киева. Как вас зовут, откуда вы? Сергей, Красноярский край, Сибирь, Россия. Я понял. О чем здесь разговариваете? Только зашел. Как получится, в принципе? Ну, все Я... к одной теме. Да. Так что поговорим. Ну, давайте поговорим. Есть вопрос? Да. Есть вопрос. Почему Россия напала на Украину? Давайте, Ваше давай. мнение. Еще раз. Почему Россия напала на Украину? Ваше мнение. Почему Россия напала на Украину? Да. Вот надо почитать отчеты ОБСЕ в феврале 2022 год, когда в отчетах ОБСЕ указывалось, что украинские войска ВСУ начали обстреливать Донецкую и Луганскую область многократно увеличивая выстрелы в их сторону. После чего Россия с ними подписала документ о сотрудничестве, да, ну и так далее, и о военной помощи. И пришлось защищать Донецкую и Луганскую Народную Республику, потому что там убивали людей с 2014 года. Детей, бабушек, стариков, а, то... а давайте еще одну декларацию ОБСЕ а откроем. Еще, а еще в 14... Мол, молодой человек, а давайте теперь, ну вы сказали, теперь послушайте меня. Я говорил. Я а, еще хорошо. не говорил. Хорошо, давайте. А давайте. еще в 2014 и 2015 году были зафиксированы факты наси... насильственных смертей и насилования девушек и женщин молодых. Это батальоны Торнадо, Азовы, Непар-1, Непар-2, э, Харьков. Насколько помню, Торнадо были осуждены, но они не из-за насилия были, а Харьков, Днепродин, Азов. Есть факты? Или это бла-бла-бла? Как бы просто... Молодой человек, все, я услышал. Теперь давайте откроем другую декларацию ОБСЕ. Который в которой почему-то не в 22-м году, а раньше написано о том, что Россия является оккупантом. О том, что Россия оккупировала части Донецкой и Луганской области и Крым. Поэтому Украина и била по некоторым городам Донецкой и Луганской области, потому что Россия в этот момент оккупировала эти города. Россия Открываешь, Донецк. Минск... Давай, давай, Открываешь, Минск. Открываешь Минскую... Подожди, я тебя послушал, теперь послушай меня. Алло, алло. алло. Слышно, не? Или ты только поток свой слышишь? Выйди из потока. Я, конечно, понимаю, что поток это хорошая вещь, но выйди из потока и послушай меня. Это, бес, это бесполезно. Это, это поток пошел и бесполезно. Тут уже это. Как бы это сказать? Когда по канализации идет слив, то вот он пока не вылит все, он не может остановиться. Ай, ты будешь нормально разговаривать или я пойду? Потому что слушать постоянно весь вот этот нескончаемый канализационный бред я не буду. Все, это канализационный бред. Нахер.